Всем здравствуйте! Всех приветствую на моем строительном YouTube канале, всех самостройщиков и просто гостей моего канала. В этой серии продолжаю тема камина. Для камина мне еще осталось купить забутовочный рядовой кирпич. И я сейчас этим займусь. Как говорится, готовься не летом, а телегу зимой. Сейчас кирпич, пока не начался строительный сезон, самый дешевый. Я поеду и куплю его. Присаживайтесь поудобнее, наливайте чаек с лимончиком. Не забываем ставить лайки. И подписываемся на канал. Как говорится, сделаем красную кнопку серой. Вот сейчас я приехал на завод Содружества забирать кирпичи. 6 поддонов для печки и камина. Все, забираем, едем дальше на участок. Сейчас я здесь жду свою воровайку и поеду грузиться. Загрузив кирпичи на кирпичном заводе, я привез их на свой участок. И сейчас буду их разгружать. Так что наливайте чаек с лимончиком, присаживайтесь поудобнее и смотрим. Вот воровайка подъезжает к моему участку, к моему дому. Дорога очень тяжелая, снег, а под снегом лед. Машина подъезжает так, чтобы стрела была напротив входа, там, где мне нужно будет разгрузить кирпичи. Пока машина разворачивает свои лапы и стрелу, я быстренько переоденусь, надену рабочую куртку. И вот крановщик подает первый поддон с кирпичами. Подает их прямо через забор. Будем ставить напротив входа в дом. В сам дом мне придется заносить кирпичи вручную. Майнуется первый поддон с кирпичами. Да, немножко раскачался. Главное его не поставить на ноги. Здесь нужно очень внимательно. Он весит 800 килограммов, один поддон кирпичей. Все, майнуем. Первый поддон есть. Отцепляю быстренько стропа. И иду, чтобы залезть в кузов и зацепить второй поддон с кирпичами. Вот, второй пошел. Также майную второй поддон с кирпичами. Все по той же схеме. Идет снег, но это нисколько не мешает работе. Все, второй поддон на месте. И все точно так же по той же схеме. Отцепляю стропа. Выдергиваю из-под поддона. И иду, залазю в кузов, цепляю третий поддон. Третий пошел. Крановщик заносит его через забор. Стрела крана позволяет поставить их прямо возле входа через забор. Опять внимательно смотреть надо на ноги, чтобы не поставить 800 килограмм. Я думаю, будет очень неприятно. Майна. Третий поддон готов. Четвертый пошел.
4 майна. Готов. 5 пошел. 5 майна. Готов. 6 пошел. Готов. Вот и все. Все 6 поддонов. Теперь будешь ждать своего часа. Я их поставил возле входа в дом, чтобы было как можно ближе заносить их к монтажу печки и камина. Вот они все. Здесь 6 поддонов кирпичей. То есть 1500 кирпичей. Здесь привез для монтажа печки, камина и дымохода 2-го этажа. Теперь их можно занести в дом и готовить все для монтажа камина. Да, но это еще не все. Воровайка, которая привезла мне эти кирпичи, еле-еле смогла выехать от меня. Здесь дорога вся обледенела. Вот сейчас лежит снег, сыпется мелкий снег, а под ним голимый лед. И чтобы отсюда выехать, он на колеса надел цепи против скольжения. И только с помощью этих цепей кое-как смог от меня уехать. Работа сделана, но недавно была здесь сильная оттепель. Дорога вся обледенела и сейчас все припорошило снегом. Воровайка пытается уехать от меня, но так как у нее кузов уже пустой, 6 поддонов весят 4800, почти 5 тонн, и на колеса уже больше ничего не давит. И воровайка просто не может от меня уехать. Для этого он прицепил на колеса цепи против скольжения. И вот с такими большими сложностями ему все-таки удалось уехать. Воровайка уехала, теперь можно и самому ехать домой. Всем спасибо за просмотр, ставим лайки и не забываем подписываться на канал. Сделаем красную кнопку серой. Вот облицовочный кирпич у меня выстрелил под окошком. Это связано с тем, что, видите как, вот сюда в поры попала вода. То есть я замазывал их раствором, но тут все-таки откололся, попала вода, которая сделала свое дело. При замерзании расширилась, превратилась в лед и сломала. От него валяются запчасти. Можно будет аккуратно его выдолбить и заменить. Это под окошком. Такой единственный кирпич у меня нашелся за эту зиму. Когда установлю окошки, здесь уже будут откосы. И то есть это уже будет проблема не страшна. Она страшна на момент стройки. То есть законсервировала стройку на зиму с небольшим браком.